если мы говорим о том, что сейчас капитал в виде заемного капитала привлекается в основном под обеспечение, либо под наличие каких-либо еще гарантий, то капитал в виде продажи, ну, поступающий от продажи токенов, он, с одной стороны, будет обеспечен активами, но вариаций привлечения такой капитал в ценные активы, их будет намного больше. Вот мне очень сильно нравится идея по возможности привлечения капитала под залог интеллектуальной собственности. То есть мы, зная, что та или иная разработка на нашем рынке может стоить, например, 1 000 000 гривен, мы можем токенизировать эту разработку, и, соответственно, если эта интеллектуальная собственность дальше пойдет в работу и будет использоваться кем-то, то здесь очень просто посчитать доходность. Исходя из просчитанной доходности, мы сразу получаем рост стоимости токенов. То есть это прямая инвестиция, которая даст возможность людям зарабатывать. То же самое тоже касается оборотного капитала. Оборотный капитал, в отличие от того, что сейчас кредитуется на рынке, это, по сути дела, токенизация поступлений. То есть мы можем выпустить токен, вложить деньги от токенизации в выпуск какой-то продукции, и но токенизировать мы будем именно поступление от этой продукции, и, соответственно, поступления будут обеспечивать нам стоимость токенов. Токенизировать можно, кроме оборотного капитала, а также услуги. Если мы говорим о том, что кто-то будет продавать место на аренду, да, то есть мы можем токенизировать аренду. Вот у нас будет 365 дней в году аренды того или иного помещения, либо квартиры, либо апартаментов. И мы можем токенизировать, допустим, 7 дней и продать 7 дней. Все 365 дней токенизируем, продаем 7 дней. Это тоже хорошая возможность зарабатывать. Если мы говорим о примере того, как бы я видел работу с балансом предприятия, либо в частности с балансом банка, можно токенизировать полностью весь баланс. Можно токенизировать капитал, можно токенизировать кредиты, можно токенизировать депозиты. По сути, это должен быть может быть революционный прорыв, потому что держатели технологий, держатели балансов, они будут просто поставщиками услуг. А вся работа по продаже этих услуг может уйти в цифру, то есть в токен. Если это правильно организовать, и тот, кто первым настроит модель работы качественную, то, соответственно, и займет свою нишу на рынке. Но любая токенизация, она завязана на цифровизации бизнеса и цифровизации этих посредников, которые будут продавать услуги.